Всем привет! Вы на канале Поделки и Переделки. Сегодня я хочу вам рассказать, как сделать портал для электрического камина своими руками. У меня была всегда мечта иметь свой камин в доме. Я думаю, что это мечта у многих. Поэтому, когда мы столкнулись с тем, что надо сделать камин, у нас холл очень большой, и портал для нашего холла, чтобы он там смотрелся, я поняла, что будет стоить порядка 80-100 тысяч. Таких денег у нас нету, поэтому мы купили электрический камин и стали делать его, портал для него, собственными руками. Для этого мы нарисовали рисунок будущего портала, сняли размеры, написали все размеры, купили рейку, сбили из рейки каркас для будущего портала и обшили его гипсокартоном. Гипсокартон мы прибивали дюпель гвоздями и все углы обрабатывали металлическими уголками, чтобы впоследствии не было сколов, так как гипсокартон очень мягкий материал. После того, как весь каркас мы собрали, мы с помощью шпаклевки заделали все дыры и уголки металлические. Шпаклевку наносили в несколько слоев, каждому слою давали хорошо просохнуть. Если надо, его немножко зачищали с помощью наждачной бумаги. Вот такой результат у нас получился. Вот мы поставили электрический камин для того, чтобы посмотреть, как он будет выглядеть и правильно ли соблюдали все размеры, нет ли никаких зазоров. После этого мы еще несколько раз наложили слои шпаклевки и хорошо наждачкой обработали. Вот наш портал. Теперь осталось ему придать красоты. Украсить камин можно по-разному. Можете добавить просто его весь, обклеить кирпичиками, и это будет стиль хай-тек, который сейчас модный, или минимализм подойдет, или просто покрасить, допустим. Мы же будем его делать в классическом стиле. Для этого мы купили декор. Все детали нашего камина будут сделаны из гипса, так как полиуретан достаточно дорогой и не везде он продается. Все детали мы обрезали по размеру и приклеили на жидкий гвоздь. Дополнительно прикрепили еще гвоздями, чтобы хорошо держалось, и оставили, пока оно высохло. Самую красивую среднюю деталь мы тоже наклеили на жидкий гвоздь и дополнительно прибили в нескольких местах гвоздями, которые потом тоже можно заделать или жидким гвоздем, или шпаклевкой. Затем весь камин покрасили в несколько слоев и дали все высохнуть. Наш портал готов. Вот такая красота у нас в результате получилась. Низ мы отделали камнем. Цена всего портала была около 7 тысяч.
Вот такой вот портал у нас в результате получился. Мы установили электрический камин, установили все это дома. Вот так он включается. Теперь мы проводим перед ним теплые долгие вечера. Камин работает как с подогревом, так и без подогрева. Сам электрический камин стоит около 18 тысяч. Портал обошелся где-то 7 тысяч. Рейка, гипсокартон, декор, жидкий гвоздь, гвозди. И цена всего камина обошлась порядка 25 тысяч. Вам мы желаем приятных просмотров. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии, делитесь своим опытом. Спасибо за внимание. Всем пока.